Итак, мы начинаем вторую часть. В этой части мы будем чистить ноутбук HP DV6000 от пыли и менять термопасту. Берем нашу материнскую плату. И смотрим ее, как она устроена. Для того, чтобы нам снять радиатор и кулер, нам нужно будет открутить все винты, которые находятся на пластине, которая прикручивается к процессору и к видюхе. Откручиваем все болты. Соединяем шлейф кулера и убираем эту систему охлаждения. Теперь берем кусок бумаги туалетной сухой и вытираем эту термопасту старую, которая там осталась. Даже если она не сильно засохла, все равно ее удаляйте, и в итоге будем мазать новую. Новая всегда лучше старой. Вытирать нужно аккуратно, чтобы не оторвать ничего на этих чипах. Там помимо самого кристалла, вокруг него вы сами видели, что напаяны мелкие детальки, которые оторвать никак нельзя. Без них, возможно, не будет работать изображение или вообще ноутбук не запустится. Нужно очень аккуратно все это делать. Не советую делать это ватой или какими-нибудь этими дисками ватными, потому что когда вы будете все это вытирать, а там еще стоят детали, и на эти острые детали будет цепляться ворс от этой ваты. Эти вот ворсинки, они там останутся потом и будут мешать, и как бы лишняя пыль на материнке, она не нужна никому. В итоге она все равно забьется, попадет в систему охлаждения, там забьется и будет скапливать пыль. Вытираем все начисто, чтобы кристаллы процессора северного моста и видюхи блестели как зеркало. Бывает такое, что вокруг чипа наклеен термостойкий скотч, и между этим чипом и скотчем вокруг него забилась старая термопаста. Это все можно легко вычистить зубной щеткой. Главное не переусердствовать, чтобы не оторвать там ничего. Ну так вот, материнскую плату мы почистили, точнее чипы ее. Теперь нам нужно снять старую термопасту с площадок теплопроводных. Также аккуратненько туалет и бумага, все это снимаем оттуда. На северный мост у нас приклеена там тема прокладка, ее лучше не снимать, пусть она будет.
Если видите, что она засохла, то можно ее дополнительно смазать термопастой чуть-чуть совсем. Потому что она ее выдавит потом в итоге. И чтобы там ничего не замазало лишнее, лучше сделать так. Теперь берем маленькую крестовую отвертку и откручиваем все винтики, вот эти мелкие, которые крепят у нас крышку железную на кулер. После того, как мы их открутим, мы сможем разобрать кулер. В большинстве случаев кулеры вот эти идут разборные, но бывают и те, которые не разбираются и вообще не предназначены для того, чтобы их разбирали. Эти кулеры в основном идут запаянные, как бы вообще нежелательно их разбирать, но если уж забился, то выхода нет и разбирать придется. Вот видите, сколько пыли там забилось. Камера плохо фокусируется, но поверьте, пыли много там. Ноутбук чистил где-то месяца 4-3 назад. Вот опять принесли, решили продать, он греется. Вот смотрите, сколько пыли там внутри. Эту крыльчатку я поднял. Берем пылесос. Берем щетку и чистим потихонечку все лопасти на крыльчатке. Чистить нужно аккуратно, чтобы не отломать. Если отломаете, будет очень тяжело потом приклеить, и скорее всего не получится у вас приклеить. А отдельно покупать кулер — это проблематично. Во-первых, его трудно найти, да и цена тоже будет не особо-то. Так что нужно аккуратненько все это делать. Лопастя ломается вообще легко, так что имейте в виду. Также чистим внутреннюю полость этого кулера. Этот статор, в котором установлена крыльчатка. Чем меньше на стенках пыли, тем дольше будет чистым ваш ноутбук и не будет греться. Потому что если на стенках пыль осела уже, то она начинает потом притягивать еще другую пыль. И так она быстрее накопится. Лучше почистить, а еще лучше промыть. Но имейте в виду, что вот эта вот нижняя часть с самим движком, ее лучше не мыть. Потому что если туда попадет вода, во-первых, вам надо будет это все сушить, а сушить долго. Феном сушить нельзя. Поэтому максимум, чего можете сделать, это сам радиатор помыть и помыть крыльчатку. Этого хватит. А там внутри можно взять ватку на спичку и спиртиком все это протереть. Да даже и водой можно протереть. И все будет нормально. Вот так вот берем радиатор и чистим всю пыль. И пылесосом все это засасываем, чтобы у нас пыль кругом не валялась.
Вообще ноутбук этот сам по себе горячий, как бы и высокие температуры для него это уже не новость. Но вот и в связи с этим как бы и приходится его часто чистить. Некоторые ноутбуки могут и подольше вытянуть. Ну вот как бы все мы и почистили. Теперь берем масло и смазываем этот движок, чтобы у нас наш кулер крутился там легко и как бы. Ну вот мы смазали сейчас. И это самое. Забыли мы еще одну очень важную вещь. Можно взять бумагу также или вату. Ну лучше бумагу, конечно, чтобы эти ворс не оставался. Наматываем, например, на отвертку и внутреннюю полость вот этого крыльчатки чистим. Потому что там может скапливаться пыль. Всякая отработка там, я не знаю. И это все может мешать на нормальной работе этого кулера. Может тормозить его. Видите, все черное. Смазываем ее тут. Вставляем. И проверяем, чтобы наша крыльчатка нормально крутилась там. Она не должна она сразу останавливаться. Если сразу останавливается, это значит что-то с подшипником, там, с сальником или мало смазки. Попробуем еще раз смазать. Ну вот уже лучше. Удаляем излишки этого масла, если вдруг там где-то разбрызгали что-то. Все это вытираем, потому что на это масло потом может прилипать пыль. Ну, вот, в принципе, и все. Собираем обратно. Вставляем и проверяем, чтобы все отверстия в крышке совпадали с отверстиями в самом кулере. И начинаем потихонечку закручивать болтики туда. Лучше всего это делать на магничной отвертке, потому что болтики маленькие, и если вдруг упадет он внутрь этого кулера, плюс опять все разбирать, чтобы его достать оттуда. Отвертка размагнитилась, и вот видите, болтик падает. Один закрутили, закручиваем остальные. Обращайте внимание на то, чтобы кулер после этой сборки вашей выглядел так же, как он был до этого. Чтобы никаких зазоров там, щелей не оставалось.
потому что это может влиять на охлаждение ноутбука. Там должна быть строгая циркуляция воздуха и никакой лишней там никаких лишних даже не должно быть щелей всяких, откуда воздух может тянуть или пропускать, чтобы пыль не выдувалась в корпус, например, чтобы воздух выгонял всю эту пыль наружу. Все нужно делать внимательно. На самом деле ничего сложного там нету. Любой парень должен уметь работать отверткой, не немножко мозг иметь. И ничего сложного в этом нет абсолютно. Ну вот, например, берем сейчас мы пылесос и щеткой счищаем пыль с материнской платы. Но она, в принципе, не такая уж и грязная, но это самое, она просто в пленке в такой вся, и кажется, что она вся в пыли, на самом деле там пыли не особо много. Видите, наверное, где процессор, но термоскотч весь почернел. Уже коричневый стал. Это все от того, что ноутбук перегревался. Этому ноутбуку уже больше 5 лет. И мне его первый раз принесли почистить через 4 года. 4 года им пользовались, и пока он не начал вырубаться, там через каждые 15-20 минут мне его не несли. Думаю, что таки должно быть. Вот, в принципе, и все. Берем термопасту и мажем наши чипы. Много мазать не нужно, но и мало тоже нехорошо. Если вы разбираете свой ноутбук в первый раз, после того, как вы его купили, и никто его до этого не разбирал, вы можете увидеть, сколько там термопасты намазано. Ну и вот примерно в этом же соотношении ее нужно будет намазать вам. Ничего там разравнивать не надо, вот намазали, как намазали, так намазали. Главное, чтобы чип весь был, то есть сам вот этот кристалл квадратный, чтобы он весь был намазан термопастой. Вся лишняя термопаста выдавится на края, когда вы прижмете ее радиатором с пластинами. Там тоже есть такой моментик. Этот самый радиатор нужно прикручивать по номерам. Все болты там пронумерованы. И обратите внимание на это, когда будете закручивать. Надеваем эту систему охлаждения на нашу материночку. И потихонечку прикручиваем болты, чтобы она у нас не сползла, не уехала никуда. Смотрим на нумерацию и закручиваем по номерам.
Главное, после установки системы охлаждения не забудьте подключить коннектор кулера. Очень многие забывают это делать, да я сам бываю забываю. И приходится потом, после уже сборки ноутбука, разбирать его заново и все подключать. Теперь перед установкой материнки обратно в днище ноутбука нужно пропылесосить это самое днище, потому что там тоже немало пыли скопилось. И в скором времени эта пыль могла бы оказаться в системе охлаждения и забить радиатор опять. Нужно ее как сможете удалить. Мыть, естественно, днище не нужно, потому что там тоже есть электронные компоненты, всякие разъемы, платы, это ни к чему. Но элементарно вот эти все решетки радиаторные нужно прочистить, воздухозаборник прочистить. Ну, как раз где у меня сейчас рука стоит, вот там вот. Видите, вот эта вот решетка, где мой большой палец, вот эта решетка, она была забита, как бы я пропылесосил, но там немножко налет остался, ничего страшного. С виду кажется, что она в пыли, на самом деле пыли там нет уже. Пылесосим верхнюю крышку. Ну вот, в принципе, и все. С очисткой покончено. Продолжение смотрите в третьей части. Итак, мы начинаем вторую часть. В этой части мы будем чистить ноутбук HP DV6000 от пыли и менять термопасту. Берем нашу материнскую плату. И смотрим ее, как она устроена. Для того, чтобы нам снять радиатор и кулер, нам нужно будет открутить все винты, которые находятся на пластине, которая прикручивается к процессору и к видюхе. Откручиваем все болты. Соединяем шлейф кулера и убираем эту систему охлаждения. Теперь берем кусок бумаги туалетной сухой и вытираем эту термопасту старую, которая там осталась. Даже если она не сильно засохла, все равно ее удаляйте, и в итоге будем мазать новую. Новая всегда лучше старая. Вытирать нужно аккуратно, чтобы не оторвать ничего на этих типах. Там помимо самого кристалла, вокруг него вы сами видели, что напаяны мелкие детальки, которые оторвать никак нельзя. Без них, возможно, не будет работать изображение или вообще ноутбук не запустится. Нужно очень аккуратно все это делать.
Не советую делать это ватой или какими-нибудь этими дисками ватными, потому что когда вы будете все это вытирать, а там еще стоит детали, и на эти острые детали будет цепляться ворс от этой ваты. Эти вот ворсинки, они там останутся потом и будут мешать, и как бы лишняя пыль на материнке, она не нужна никому. В итоге она все равно забьется, попадет в систему охлаждения, там забьется и будет скапливать пыль. Вытираем все начисто, чтобы кристаллы процессора Северного моста и видюхи блестели как зеркало. Бывает такое, что вокруг чипа наклеен термостойкий скотч, и между этим чипом и скотчем вокруг него забилась старая термопаста. Это все можно легко вычистить зубной щеткой. Главное не переусердствовать, чтобы не оторвать там ничего. Ну так вот, материнскую плату мы почистили, точнее чипы. И теперь нам нужно снять старую термопасту с площадок теплопроводных. Также аккуратненько туалетная бумага, все это снимаем оттуда. На Северный мост у нас приклеена там термопрокладка, ее лучше не снимать, пусть она будет. Если видите, что она засохла, то можно ее дополнительно смазать термопастой чуть-чуть совсем, потому что она ее выдавит потом в итоге, и чтобы там ничего не замазало лишнее, лучше сделать так. Теперь берем маленькую крестовую отвертку и откручиваем все винтики, вот эти мелкие, которые крепят у нас крышку железную на кулер. После того, как мы их открутим, мы сможем разобрать кулер. В большинстве случаев кулеры вот эти идут разборные, но бывают и те, которые не разбираются и вообще не предназначены для того, чтобы их разбирали. Эти кулеры в основном идут запаянные, как бы вообще нежелательно их разбирать, но если уж забился, то выхода нет и разбирать придется. Вот видите, сколько пыли там забилось. Камера плохо фокусируется, но поверьте, пыли много там. Ноутбук чистил где-то месяца 4-3 назад. Вот опять принесли, решили продать, а он греется. Вот смотрите, сколько пыли там внутри. Эту крыльчатку я поднял. Берем пылесос. Берем щетку и чистим потихонечку все лопасти на крыльчатке. Чистить нужно аккуратно, чтобы не отломать. Если отломаете, будет очень тяжело потом приклеить, и скорее всего не получится у вас приклеить.
А отдельно покупать кулер это проблематично. Во-первых, его трудно найти. Да и цена тоже будет не особо-то. Так что нужно аккуратненько все это делать. Лопастя ломается вообще легко, так что, ну, имейте в виду. Также чистим внутреннюю полость этого кулера. Этот статор, в котором установлена крыльчатка. Чем меньше на стенках пыли, там, тем дольше будет чистым ваш ноутбук и не будет греться. Потому что если на стенках пыль осела уже, то она начинает потом притягивать еще другую пыль. И так она быстрее накопится. Лучше почистить, а еще лучше промыть. Но имейте в виду, что вот эта вот нижняя часть с самим движком, ее лучше не мыть. Потому что если туда попадет вода, во-первых, вам надо будет это все сушить, а сушить долго, феном сушить нельзя. Поэтому, ну, максимум, чего может тут сделать, это сам радиатор помыть и помыть крыльчатку. Этого хватит. А там внутри можно взять ватку на спичку и спиртиком все это протереть. Да даже и водой можно протереть. И все будет нормально. Ну, вот так вот берем радиатор и чистим всю пыль. И пылесосом все это засасываем, чтобы у нас пыль кругом не валялась. Вообще ноутбук этот сам по себе горячий, как бы, и высокие температуры для него это уже не новость. Но вот и в связи с этим как бы и приходится его часто чистить. Некоторые ноутбуки могут и подольше вытянуть. Ну вот как бы все мы и почистили. Теперь берем масло и смазываем этот движок, чтобы у нас наш кулер крутился там легко и как бы. Ну вот мы смазали сейчас. И это самое. Забыли мы еще одну очень важную вещь. Можно взять бумагу также или вату. Ну, лучше бумагу, конечно, чтобы эти ворс не оставался. Наматываем, например, на отвертку и внутреннюю полость вот этого крыльчатки чистим. Потому что там может скапливаться пыль, всякая отработка там, я не знаю. И это все может мешать на нормальной работе этого кулера. Может тормозить его. Видите, все черное.